Хтось колись явно погрячкував, назвавши жінку слабкою статтю. І сьогодні навіть чоловіки погоджуються, жінки сильніші, в силу своїй гнучкості, чуйності і мудрості. То, можливо, це добре, що сьогодні все більше жінок йдуть в політику. І, можливо, саме за ними краще майбутнє. З вами програма Сильні люди. Я Олена Садорук і, звичайно ж, наш герой. Вірніша героїня. Наталія Королевська, народний депутат України. Політичну кар'єру розпочала у 2002 році. На сьогодні є одним з експертів блоку з економічних питань очолює комітет Верховної Ради з питань промислової і регуляторної політики і підприємництва. За гороскопом тілець, одружена має двох синів, захоплюється кінним спортом і колекціонує статуетки слоників. Життєве кредо рух вперед. Коли ми кажемо, є така приказка, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. І коли ми стаємо дорослі. То часто ми зовсім не відповідаємо тим планам, які виношували про себе ж в дитинстві. І от я десь читала чи чула, що ви в дитинстві мріяли викладати викладацькою діяльність, хотіли займатися. Що саме ви хотіли викладати? Я дуже любила завжди математику і мечтала бути учителем математики. Ну угу. я би не сказала, що я поміняла свої плани. І сьогодні учителем да, математики, на жаль, вже не стала. Але те, що, думаю. Свободное время, э, все таки посвятить э, возможности преподавательской деятельности у Меня ще будуть той статус, в якому ви сьогодні є. Ви йому багато в чому завдячуєте не лише своїм математичним, я так підозрюю, а і здібностям до економіки. Це у вас теж було з дитинства? У що ви гралися в дитинстві? Пам'ятаєте? Я такой достаточно ребенок был. Куклы я не любила. У меня до сих пор сохранилась моя самая единственная любимая кукла. Это было такое что-то ободранное, кусок пластмассы. <с абсолютно <с неправильное, потому что дарили много красивых, мягких игрушек, и, которым я всегда была абсолютно равнодушна. Я всегда любила играть в учителя. У меня были дома школьные журналы. Мы постоянно там преподавали. То есть вот, как-то у меня такая была направленность. У меня больше такой физико-математический абсолютно mm -hmm. склад ума. Мне тяжелее давалась э, литература языки и меньше как-то на них обращала внимание. У меня классный руководитель был, э, учитель математики. И э, сейчас я с ней там, раз в год созваниваюсь на День учителя. И в этом году позвонила, она мне говорит, «Так, Наташа, там, выступая на трибуне, ты сделала два неправильно, назвала слово. Вот в таком-то выступлении у тебя не соответствовала логика». То есть это такая вот сильная очень женщина такой большой серьезный профессионал, и вот все мои бойцовские качества, такие чувства справедливости, она научила нас тому, что очень непорядочно, некультурно, некрасиво прийти на урок неподготовленным. Я не могу прийти в Раду, не прочитав закон, не подготовившись к выступлению. Я буду там до пяти утра сидеть дома, там, анализировать, там, писать свои пометки. Я не могу прийти на заседание комитета, не зная четко позиции своей, там позиции фракции по каждому вопросу, и это то, что вот у меня заложили в школе вот чувство ответственности, чувство стыда, когда ты не знаешь. Она научила тому, что у вас у всех есть мозги, и mm -hmm. если вы, Все равно ими, и, не да, если вы не хотите ими пользоваться, это просто лень. А если вам mm -hmm. лень, то вам нечего здесь делать. Наталя не заперечує, що жити з комплексом відмінниці непросто, проте він добре послужив їй в свій час. Вона звикла до активних і прямих дій. І коли будувала свій бізнес, і коли ходила з шахтарями до Києва, виборюючи право рідному регіону на життя. Але те, що очікувало на неї у великій політиці, дещо здивувало. Коли я казалась в Верховної Раді, то що тут... Крючкотворство, кулуарной работы и подготовки к принятию нужного законопроекта занимает гораздо больше времени, чем непосредственно сам процесс подготовки. И пришлось учиться абсолютно новым качествам, тем более поначалу, когда тебя воспринимали, там, ах, вот пришла там молодая девочка в парламент, и что же вы, девушка, тут забыли? Мне помог один из депутатов, мы сидели там в одни из первых дней Верховной Раде, обедали в столовой депутатской, и пару сидит таких уже знаменитых народных депутатов, ну, не так вот там по-отцовски, шутя, рассказывают тебе, дитю, это кому. Но они меня не знали абсолютно. Mm -hmm. И один из знакомых депутатов, с которым мы сталкивались до депутатской деятельности, и он знал, каким коллективом я руковожу, какому. То есть я ушла из бизнеса, это коллектив был, был больше 20 тысяч человек, то есть это огромная компания, это достаточно такой серьезный промышленный сегмент, mm -hmm. и может, как бы мои внешние данные не соответствовали тому той ответственности, которая на мне была в бизнесе, и он их так послушал и смеется, говорит, а вы наверное Наталью не знаете, что вы так разговариваете с ней? А Я как бы кушаю, улыбаюсь, и, ну, угу. и не комментирую позицию великих народных депутатов, а те говорят, а что знаем? Ну знаем, что вот девушка пришла в бьюти депутатам, он говорит, а ха так вы ее еще просто не знаете, и потом мы долго, ну как бы когда встречались с ними после этого, говорит, слушай, говорит Ну, і правда, Чого ти нам тоді не сказала, що це чия-то дочка, ні там супруга, яка попала mm -hmm. в парламент за там э, no, no, no. Да, no. секретар no. або no. охранник? Неплохой. Знаєте, про що мені завжди було цікаво у вас запитати? От, вважається, що амбітність, як риса, притаманна людям, які, скажімо так, в дитинстві мало чого мали, але ставили перед собою велику ціль, і потім вся життя перетворювалася на покорення цієї цілі, От звідки амбітність. Ви виросли... в благополучной, я бы так сказала, не бедной родине. А звидки амбитность у вас? Вот амбитность буты, керуваты, ты в политику, диеты и так далее. Я выросла в хорошей семье, в семье, где любили все друг друга. И сегодня э, мы очень друг друга уважаем и всегда поддерживаем. Но это был маленький шахтный городок, где воды у нас не было никогда. Э, она качала раз в неделю два часа. Э, то есть э, большинство своего детства я провела э, в шахтерских нарядных потому что папа у нас был то начальником участка, то директором uh -huh. шахты, uh -huh. и слово там мама и шахта для меня абсолютно были синонимами, потому что где папа папа на шахте, и кто такая шахта у меня постоянно вызывала в детстве ревность, почему uh -huh. папа там, а не здесь. А потом, когда подросла, я стала с ним вместе ходить на шахту. Я выросла в том коллективе, где люди говорили то, что они думали, где ты понимал, что отцу приходится слишком много тратить здоровье, сил ну, как бы, и внимание семьи для того, чтобы иметь возможность нас обеспечить. Но я вспоминаю эту работу с содроганием. Ну, что это за работа, на которой собиралась по пять очередных отпусков? О какой производительности работе мог, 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 могла идти речь, когда я пять лет не был в отпуске? Когда выходных в году было один-два. В году. Конечно, здесь был вначале примером брат, который пошел в бизнес, который, в принципе, зарабатывал первые деньги в семье, и за счет этого мы могли в тот период распада Советского Союза и колоссальной инфляции, и полной неразберихи быть более-менее стабильно себя чувствовать. И благодаря этому, наверное, я и получила высшее образование, а не пошла там, и торговать на рынок, да, работать. Потому что, в принципе, ситуация, тогда вы помните, как шахтерам зарплату не платили. Мама была учительницей, зарплата 70 рублей тоже с собой содержать семью было бы, наверное, невозможно. И вот в тот момент желание там, пойти работать учителем, оно где-то притупилось. А желание выжить и доказать, что ты можешь. А раз ты можешь, ты Винна, так було покладено початок явищу, яке називають успішна кар'єра. В бізнесі вона мала вдосталь і грошей, і влади, але в якийсь момент всі вершини було взято, а Наталя понад усе любить розвиток. До того ж, політика це можливість застосувати свій чималий досвід в масштабах країни. Так сьогодні бажання йти в політику викликає у людей скепсис, але не можна ж не визнати, що не всі йдуть туди з меркантильних причин. У меня был такой микс, я бы сказала, вот, социальной борьбы, потому что все равно, когда ты вырос, родился в достаточно таком социально специфическом, достаточно депрессивном регионе. Угу. И у тебя вот желание доказать, что можно сделать лучше, и что ты знаешь, что такое плохо. Потому что вот у нас у многих политиков проблема в том, что что такое плохо, они не видели. То угу. есть и многие считают, что вот там в Киеве это плохо. А когда ты приезжаешь в Луганской области в закрытый шахтный поселок, это понимаешь, что то, что в Киеве, это не то, что белое, это аж там ярко белое, да, а mm -hmm. вот здесь это вот темно серое, черное, и вот имея такую возможность у себя э, и в душе, и в голове видеть вот эти границы, разницы жизни столичной и жизни региональной, понимая те сумасшедшие социальные несправедливости и те возможности, которые есть в регионах, но которые абсолютно не используются, потому что диалога э, столицы законодательная власти и регионов сегодня нет на том нужном уровне, на котором это должно быть, то, что мы имеем колоссальный ресурс возможностей, даже сегодня в период кризиса. В политике пометили «одразу». Журнал Фокус двічі друкував її у списку найвпливовіших жінок в Україні. Серед неофіційних титулів найвродливіша жінка Верховної Ради. Та Наталя ставиться до цього майже байдуже. Вочевидь, марнославство не її слабке місце. Не схильна вона й надмірно турбуватися про власну роду. Притаманний їй раціоналізм проявляється і тут. Для мене найголовніше – це 8 восім часов спать. Не удается? Нет, не удается. Но я тогда стараюсь, сколько часов я за неделю не доспала, досыпать в субботу-воскресенье. Поэтому я могу там с субботы на воскресенье спать часов 14 в полном угу. отсутствии реального мира. У меня уже даже дети привыкли, что маму нельзя в это время беспокоить, потому что ей нужно за неделю выспаться. И когда компенсируется 8 часов, то в принципе это уже хорошо. Я всегда на отдыхе стараюсь, когда это получается, отдыхать с семьей, угу. заниматься со спортом, у меня привычка там бегать по утрам, и для меня это самый лучший заряд энергии, хотя в Киеве это делать теоретически даже не получается, разве что когда Верховная Рада добегать, когда уже опаздываешь, там иногда законопроект помешает, помешает. У -у -у. Лена забегает в истерике, все, наш законопроект через 15 секунд, вот я как раз по подземному переходу вспоминаю, как я бегаю по утрам на отдыхе, <laughs> добегать к трибуне Верховной Рады. А, ну, так, конечно, стараешься там субботу-воскресенье хотя бы там час-полтора уделить, намазать какую-нибудь маску себе на лицо, <laughs> сделать вот с чувством тоже выполненного домашнего задания, чтобы uh -huh. ты это сделал. Uh -huh. <laughs> не знаю, насколько это помогает, но... А вот мне цикаво было запитать, вам как-то в жизни помогало ваше красивое и очень звучное прозвище? вам пощастило с прозвищем, я уважаю. Вы, вам не его походження? И вот были такие случаи, когда вы реально чувствовали, что вам это прозвище очень помогло? <laughs> ну, оно могло помочь только то, что мы ну, как бы достаточно быстро запоминается, и как бы там представившись один раз, второй раз уже вспоминают, что у тебя красивая фамилия. А, то, что касается происхождения, эта фамилия исходит на ну, по линии моего отца, она происходит из Польши, а, а, а как помогала семье, у меня мама очень-очень красивая женщина. И когда она где-то представлялась, говорила, там, королевская, я говорю, ну, понятно, что вы королевская, а фамилия-то у вас какая? Поэтому мне пока еще в таком Аді не помагала. До речі, королівська розвага, захоплені кіньми, подобається Наталі зовсім не за те, що це розвага королів. Просто у цій сфері відсутня гендерна дискримінація. Високі ставки робляться на коней обох статей. І саме цей принцип вважає вона має бути притаманним і українській політиці. Хоч ви говорили, що ви не любите говорити про свою сім'ю. Мені страшно цікаво було дізнатися, от яка ви мама. При всей вашей завантаженности у вас двое детей, и одна из них совсем маленькая дитя. Я все-таки больше, наверное, подруга, чем мама. Меня старший сын называет не мама, а М. М. Да, и когда подружка недавно услышала, он что говорит, М, скажи мне, пожалуйста. Он говорит, ну что ты так обращаешься к маме? Говорит, ну Эмма, это же так красиво. Это же не то, что там какая-то мама. Поэтому мы больше дружим, больше делимся, общаемся, проводим много свободного времени как раз вот там на аукционы по лошадям ага. вместе ездим. Можем вечером в кафешке вдвоем посидеть, поговорить о жизни. Доброе. Не, не хочешь, чтобы я был дочником. Не хочет, чтобы я был двоечником. Хочет, чтобы я был отличником. Ну, не знаю, ваше. Конечно, благодаря своим родителям и тому, что они много времени уделяют воспитанию, и, в принципе, и учение, и одежда, и, и покормить, и воспитать – сыновей лежат на их плечах. Я, конечно, где-то там переживаю и понимаю, что я так родителям своим преподнесла двоих сыновей и поставила их, в принципе, перед выбором. Но, с другой стороны, я вижу, насколько они их любят и насколько для родителей, для моих это было вторым дыханием в жизни. Наталья с одинаковым теплом говорит как про семью, так и про работу. Эти частины для И даже знаете что во час кризиса работать куда-то Цікавіше для політика, це гострий іспит, який ти або складаєш, або будеш відрахований. Наталя Юрійовна з однієї сторони, вона хороший організатор, несмотря на свою молодость. Дуже трудолюбивий чоловік. І найголовніше качество в неї, що вона вчиться. Вона переконлива, вона, е, е, ну скажімо так, викликає довіру. Може і буде напевно одним з провідних лідерів. Нашої країни в найближчому майбутньому. Я пам'ятаю, як в один прекрасний день Наталка на фракції сказала: Я запрошую вас всіх до себе на Луганщину. І нас набралося кілька чоловік. Ми приїхали, ми спустилися в шахту, і коли ми звідти вилізли, замурзані і щасливі. І коли ми почули від шахтарів цю пісню, що ти знаєш, о сонце, якщо в шахті, ти не був», Я думаю, слухай, ну от людина відкрила мені абсолютно новий світ. Чесно вам скажу, я не люблю читати чужі інтерв'ю про когось, коли я готуюся до власного інтерв'ю, але якось мені довелося читати не економічно абсолютно тему вашу статтю, яка завершувалася фразою, яка мене, ну, якщо не потрясла, то дуже здивувала. Що для того, щоб бути в політиці, виживати і залишитись, потрібно мати шкіру-бегемота. Це я цитую дослівно. Але при цьому дуже важливо не втратити чуйність серця, щоб воно не стало байдужим до, власне, до людей. І я подумала, можливо, в цьому є головний конфлікт нашої політики, тому що мені здається, що у нас, у тих, в кого вже є шкіра-бегемота, в них вже давно немає чуйного серця. І мені захотілося запитати, у вас як поєднати непоєднане Знаете, я каждую неделю, каждые две недели летаю к себе в округ. Летаю в Луганскую, в Донецкую область. И встречаюсь там с людьми. Конечно, каждый раз ты стоишь перед выбором пообщаться с семьей, сходить в салон, сходить в парк, в театр. Либо ты опять поедешь на край земли, ты поедешь в этот поселок, который забытый богом где-то находится, где люди ненавидят всех политиков, и где ты будешь получать недалеко лучшие эмоции, а будешь слышать боль, проблемы, ты должен будешь решать эти вопросы. Но я прекрасно понимаю, как только у меня утратится связка, вот, вот эта нить со избирателями, как только я э, в себе подавлю желание, э, и не только желание, а сколько вот ответственность и требования в душе, что ты это должна сделать, хочешь, не хочешь, не хочется тебе залазить в самолет, лучше взять там отдавалого ребенка и с ним пообщаться, но ты должна это сделать, как только я разорву эту связь, я стану просто бегемотом со, со шкурой, который будет ставить перед Перед собой такие исключительно собственные э -э, интересы, которых ты будешь добиваться. Пока ты не ты в этом обществе, пока ты видишь эту проблему, когда ты видишь в людях надежду, с которой они к тебе обращаются, когда ты решаешь эти проблемы, э -э, тогда вот у тебя это чувство живет. И да это я тебе это... добавляет вот этой шкуры, потому что ты знаешь, что эти люди, они на тебя полагаются, и ты должен идти вперед. Но вот больше всего я люблю вот, фразу Ницше «все, что меня не убивает, меня делает сильнее». И вот это то, с чем, когда мне очень сложно, когда мне очень тяжело, когда меня достает вся эта грязь, ненависть политики, я беру себя в руки, произношу эту фразу и иду вперед. Якщо для когось почуття гіпервідповідальності, гіпернавантажності, навпаки являється фактором, який потихеньку знищує людину, то виходить для вас джерело вашої, ну я би сказала так, антистресовості або стресостійкості це от відчуття відповідальності перед людьми ісключительно. Що особливо вам ну я не буду вас запитувати, що може вас змусити розплакатися. Нехай це буде секретом, але все ж таки Я не жаліє. Я могу абсолютно як тільки мене хтось починає жаліти. поки йде війна, боротьба, поки я там відстаю, доношу, доказую. У меня даже не может быть мысли в каком-то сентиментальном состоянии. Но как только кто-то приходит и говорит, солнышко, начинает меня дома, там, близкие, друзья, люди, которые идут рядом по жизни. Я сразу же это столько для меня вот жалость со мной несопоставимая, я настолько к этому как-то не привыкла, потому что все время привык находиться в том шлеме, в котором нужно идти вперед, и вот то, что меня иногда просто раздевает. Даже слово жаль сюда не подходит. Это... мне больно смотреть, насколько вот Наталья, как говорится. Прежде думает о родине, потом о себе. Поэтому вот у нее все, она отдает работе. Очень жаль. Очень жаль. Особенно после ее рывка еще в молодые лета, как бизнес-леди, у нее все удавалось. Вот здесь она нашла себя сразу. Вот вы, как бы, сказать, это выражение людины, Яка на 100% стала успішною, ну відбулася. У вас все в порядку було з кар'єрою. Ви були успішною бізнесвумен. Ви прийшли в політику і тут ви теж показали стійкість, твердість характеру. У вас при цьому чудова родина і є діти, і ви щасливі в особистому житті. Хіба так буває? Хіба буває в житті людина абсолютний успіх? Так не буває. Це верхушка айсберга. А все, что ты делаешь, чем ты жертвуешь, и сколько тебе стоит это внутри, в морали, даже не столько как бы не в морали, а в усилиях, которые ты преодолеваешь сам перед собой, в тех слабостях человеческих, которые есть у каждого из нас. В том режиме, в который ты сам себя загоняешь. Вот это вся та глубина айсберга. И в один момент в такой тоже напряженной политической борьбе у меня всегда складывается так, когда я беременная, максимум всего, что только можно, сваливается мне на голову. Потому что люди, наверное, потенциально чувствуют, что ты сейчас более слабый, что у тебя есть сейчас те изъяны, которые чисто физиологически ты чем-то не можешь пожертвовать. И ты в любом случае твой инстинкт материнства будет над тобой статус, стоять, и а, да, и угу. этим, конечно, можно воспользоваться. И как-то вот у меня так, что полностью у меня упало давление, и у меня заходит муж, и говорит, слушай, так может, ну, ее эту политику. И я понимаю, что да, можно вот сделать какой-то выбор, и можно отойти, вами, да, и угу. вот воспользоваться вот этим моментом действительно и желанного материнства и общей остановки всего но в то же самое время ты понимаешь что нет ты все равно должен идти вперед. И я считаю, что до тех пор, пока у меня в душе, в характере, будет желание двигаться вперед, пока действительно мои глаза, избиратели будут вот передо мной, когда я каждый день получаю у себя из региона те просьбы и проблемы, с которыми обратились мои общественные приемные э, люди и то, что я должна сделать, чтобы им помочь, mm -hmm. э, это дает мне сил идти вперед. Я знаю, что дочь из горизонта не пропадет она останется в политике.